М. Найт Шьямалан прочно ассоциируется с жанром ужасов почти с самого начала своей карьеры. Однако в действительности он никогда особо не увлекался кровищей и прочими характерными атрибутами хоррора. Вот и его новый фильм «Стук в дверь», основанный на романе Пола Тремблея, получившем премию Стокера в 2018 году, это редкий пример ужастика с возрастным рейтингом R, в котором, на удивление, мало насилия и крови. Вместо этого кино виртуозно играет на нервах, цепко удерживая зрителя в напряжении, а наиболее откровенные и жестокие сцены оставляет на волю воображения. И это действительно уместное решение, потому что, когда дело касается ужасов, трудно представить нечто более страшное, чем конец света. Апокалипсис прежде всего пугает своей неотвратимостью. Когда-нибудь он произойдет обязательно, и мы все это знаем, а его форма в сущности не так уж и важна, поэтому зачастую представляется в виде целой череды бедствий. Это высшая экзистенциальная угроза, врожденная фобия человечества, подпитывающая его природные и религиозные страхи на протяжении тысячелетий. И хотя в современных реалиях библейский вариант конца света кажется все более вероятным, многие представляют его с точки зрения науки. Изменение климата, сейсмические катаклизмы, ядерная война, столкновение с астероидом или просто возможная смерть Солнца. Это, разумеется, не так увлекательно, как буквальное воплощение сценариев апокалипсиса из мифов, народных сказок и религий народов мира. Однако, если задуматься, в чем разница, итог все равно один. Тем не менее, мистический элемент данного явления будоражит умы гораздо сильнее. Шьямалан делает ставку на то, что его зрители, даже те, кто твердо верит в основанную на научном реализме концепцию вселенной, иногда пугаются неожиданного стука в дверь. Завязка фильма довольно проста, до чертиков знакома и одновременно способна шокировать. Группа максимально разношерстных незнакомцев врывается в загородный дом семейной пары с приемной дочерью и с поистине фанатичной страстью убеждает их добровольно принести в жертву одного из членов семьи, чтобы тем самым остановить якобы надвигающийся конец света. В качестве доказательства своей правоты эти странные ребята, напоминающие безумных сектантов, приводят телевизионные новости с репортажами о внезапно вспыхнувшей пандемии и стихийных бедствиях по всему миру. С учетом того, что мы наблюдаем нечто подобное по телевизору едва ли не каждый божий день, аргументы не то чтобы убедительные. И все же, дальнейшие действия незнакомцев, раскрывать которые я не буду, дабы уберечь вас от спойлеров, вкупе с повышающимся градусом безумия теленовостей, заставляют зрителя сомневаться в том, что реально, а что нет. Впрочем, есть нюанс, делающий сюжет более аллегорическим и потенциально острым. Собственно, это тот факт, что у маленькой Вэнь два папы. И они, как и большинство зрителей, убеждены в том, что их терроризируют какие-то гомофобные фанатики, несмотря на заверения последних в обратном. У зрителя возникает тот же вопрос, что неоднократно задают Эндрю и Эрик. Почему именно они? А постановщик то и дело подкидывает дровишек в топку подозрений, показывая не самые приятные воспоминания пары. Нападение в баре, предвзятое отношение родителей и тому подобное. Характерная шьямалановская проблема заключается в том, что все эти сцены слабо связаны, а откровение касательно вспыльчивого темперамента Эндрю и вовсе кажется ненужным. Возможно, это должно помочь расставить акценты в финале истории, который был существенно изменен по сравнению с оригинальным романом, но вмешательство Шьямалана в сюжет первоисточника – еще одна из его типичных проблем, хорошо знакомая нам по фильму «Время», мой обзор которого можно посмотреть по ссылке в описании. Как ни странно, если верить отзывам тех, кто знаком с книгой, изменения сюжета пошли фильму на пользу. Да, тут есть определенные вопросы по части решений, которые принимают некоторые персонажи, но они вполне себе простительны в рамках жанра. И особенно с учетом того, кем в действительности являются незнакомцы, ворвавшиеся в дом. Да, их заверения частенько расходятся с делом, но это оправдано банальным отсутствием подготовки и четкой координацией действий. Что неудивительно на самом деле. Они даже пытаются быть симпатичными. Прежде всего Леонард, блестяще сыгранный Дэйвом Батистой, хотя выражают это крайне своеобразно. А наше семейство, в свою очередь, вынуждено пытаться перехитрить своих мучителей в атмосфере все более сгущающейся паранойи на фоне тревожных теленовостей. Сомнения в том, кто прав, а кто нет, неизбежны. И это наиболее удачный социальный аспект фильма, буквально демонстрирующий срез современного общества, где у каждого свое мнение касательно того или иного явления, дополненное личными страхами, предубеждениями и суевериями. Но кому какое дело до правоты, если на кону жизнь твоих близких? Когда татуированный здоровяк, избежавший из рехаба Рон Уизли, предлагают тебе принять невозможное решение, противоречащее самой сути любви и гуманизма, невольно задумываешься о том, достойно ли человечество таких жертв. Получается почти религиозная притча, очень сильно смахивающая на убийство священного оленя Йоргаса Лантимоса, но лишь формально.
Если кино греческого режиссера отсылает непосредственно к мифам о древних кровожадных богах и нисколько не претендует на апокалиптические пророчества, то здесь мистическая концепция кажется слегка притянутой за уши. Сама идея о насилии ради всеобщего спасения порочна и не может существовать в цивилизованном обществе. Однако, до цивилизованного общества, как водится, человечеству еще далековато. Безотносительно морали, «Стук в дверь» действительно добротный триллер, который элементарно интересно смотреть, а его концовку можно даже назвать удачной, хоть и вызывающей смешанные чувства. Если честно, настолько смешанные, что я все еще не могу понять их до конца. Опять же, актерские работы на высоте столь впечатляющие, что не похвалить Шьямалана просто невозможно. А основными звездами, конечно, становятся потрясающий Дэйв Батиста и маленькая Кристен Цуи. Без них эта история была бы однозначно не такой увлекательной.